Представители знака зодиака Близнецы. Близнецы, мои дорогие, здравствуйте. Второй расклад. Что случится до конца 2024 года? Месяца октябрь, ноябрь, декабрь. И поскольку у каждого, конечно, свои ожидания или вопросы, которые уже находятся в процессе решения. И, соответственно, наши планы. За время последних месяцев уходящего года как раз планетарные транзиты нам могут напомнить о давних проблемах, некоторых нерешенных вопросах, тайнах, или поставить нас перед выбором, или перед каким-то фактом. Поэтому много эмоций. И эмоции разные, как и радостные, могут быть и сожаления. Поэтому будем реалистами. Но есть и то, что требует вашего внимания. Давайте настроимся, услышать подсказки собственной интуиции, подсказки собственного шестого чувства, а как раз успокоить больше сознания, чтобы оно не давлело над нами своим шаблоном или конструкциями ума. Жизнь не бывает полностью предсказуема. Поэтому в нашем раскладе, допустим, один из тысячи альтернативных вариантов развития событий. Итак, что же случится до конца года, как карты видят? Первая карта, так мы ее и назовем. И далее 3 месяца мы с вами сказали, поэтому достанем 3 карты на каждый месяц. Это у нас будет октябрь. Энергии посмотрим. Или, может быть, сфера жизни. Ноябрь и декабрь. Что вас удивит? Кто или что появится неожиданно? К чему все идет? Вот эта неожиданность, скажем так. Что исполнится, близнецы? Какая тайна откроется? И чего ждать? Или как карта совет, какое продолжение на 25-й год следует? Что же случится? Ух ты, ну у вас сильная позиция, карта император. Но помимо всего прочего, император – это власть. Олицетворение закона, порядка. Это могут быть и люди, как высокие чиновники. Это могут быть лица, занимающие высокий пост. Это вы можете отправиться, ну, какие-то документы согласовывать. Или, и планетарно, кстати, допускается, что мы можем как брачные договоры пересматривать или любые соглашения, договоры у кого-то по работе, у кого-то по жилью. И, кстати, планетарно вы тут по жилью тоже можете что-то решать. Или улучшать, или делать ремонт. Или какие-то у вас согласования, переезжать, или надумать этот переезд и начать действовать. Но как будто общаться придется с людьми на другом уровне, с официальными лицами. Ну и ваша позиция, мои дорогие, она достаточно сильна. Поэтому, если мы говорим о законе, о какой-то системе иерархии по карте император, мы не идем против этой системы, иначе мы себе будем осложнять жизнь. Мы ведь можем быть с кем-то, допустим, не согласные. Или если речь идет о каких-то заключении важных бумаг или, в принципе, самом согласовании, да, слово подразумевает какой-то диалог, а захочется как раз по этим энергиям настоять на своем. Поэтому, предположим, если по закону нужно оформить какую-то бумагу важную, и для этого зайти не в один кабинет, как вы это предполагали, а в 5 или в 10. Я всегда говорю, зайдите в 5 или в 10. Это будет быстрее, надежнее, с большим плюсом для вас. Поэтому учитывать как и закон, как и порядок, как какой-то регламент или контакты вот с такими вышестоящими лицами. У кого-то это может быть и по работе, мои дорогие, проиграются, как, к примеру, как вы можете изменить статус, ведь это статусная карта. И у кого-то в личной жизни тоже я могу допустить такие перемены. Ну, или вы делаете карьеру. И здесь тогда это тоже в центре вашего внимания. Что случится? Как раз какой-то вопрос до конца года у вас может продвинуться или решиться, наконец. Может быть, то, что долгое время, ну, было в зависшем состоянии. Давайте посмотрим месяц. И у нас 1 октябрь. Старший аркан еще один. Луна. По Луне это 1000 неопределенностей. Слушаем свою интуицию. Вот это как нельзя. Кстати, карта выпадает, потому что, видимо, еще в октябре
Будут тысячи неопределенностей. Что-то вы не сможете пока в октябре осуществить. Хотя эта карта может как раз иметь очень положительное значение, когда мы что-то обустраиваем дома. Или дела сердечные, личная жизнь. Ну, тогда вдохновение, тогда эмпатия, новые грани чувственности, любовь, мои дорогие. И конкретно ваше семейное гнездышко будете видеть или что-то тоже делать комфортным, более то место нашей безопасности, в принципе, и то место, где мы можем расслабиться, мы можем быть сами собой, мы приходим отдыхать. Но внешняя обстановка, если мы про какие-то дела с вами говорим, или согласование, то здесь, скорее всего, пока тысячи неопределенностей, которые вам придется согласовывать. Ноябрь. Но надо же, еще один старший аркан, нулевой, карта шута. Не сглупить будет хорошей практикой. Давайте мы с вами узнаем, чего это может касаться. Это могут быть и новые начинания. Увы, для кого-то из вас это могут быть и те вопросы, которые от вас потребуют предельного как раз внимания, чтобы с чем-то не ошибиться, не поставить что-то на кон важное. Почему? По аркану шут всегда идет, знаете, желание что-то осуществить или какой-то свой проект. Вдохновение – это прекрасно, но непродуманные действия все же на весь период до конца года карта император. Поэтому как какое-то дело согласовывается с законом или ваш вид деятельности, может быть, вы будете менять тут что-то по виду, роду деятельности, занятости, или банально вы хотите изменить что-то дома. Насколько ваша какая-то реструктуризация дома, вашего жилища тоже согласуется с законом. Не должно быть какого-то конфликта. То есть опрометчивые решения, это точно этому не время. Пусть нам пояснят карты, чего это может касаться. Карта Иерофант. Знаете, у кого-то ведь может быть и так. Я выбираю одиночество. Вот правда. Поэтому для тех, кто, с учетом всех, кстати, арканов, когда вам захочется дистанцироваться от людей, я устал. Вот такое тоже может быть. Может быть, за счет вот этого предыдущего месяца, октября, мы и правда можем почувствовать усталость, когда хочется как бы обособиться, хочется привести мысли в порядок, хочется, чтобы никто не дергал. А тут нужно действовать. Отчасти карта Иерофант – это как учитель, это мудрость, безусловно, олицетворение, но еще и Иерофант – это тот, который структура, опять же, порядок какой-то. Это то, что по закону, по системе иерархии. И опять, учитывать это придется. Но для кого-то из вас, к примеру, если вопросы личной жизни, могут стать как раз вопросы о том, чтобы перевести отношения на новый уровень. И если вы просто вместе проживали или встречались, можно как раз на ноябрь вы можете, по крайней мере, или задуматься, или, может быть, у кого-то состоятся свадьбы, я могу предположить, или для кого-то, увы, и разводы, такое тоже вполне вероятно. Но, мои дорогие близнецы, видимо, до конца года вы где-то будете, так или иначе, недаром вам выпал император. Вы будете важные согласования проводить и закреплять это документально, как положено, по закону. Давайте еще спросим, что. И по пятерке жезлов информационный хаос. Может быть, вы будете что-то изучать. Для вас будет вообще важна, в принципе, достоверная информация. Много будет каких-то, как и у вас, возможно, путанных мыслей. Или когда желаний много, а сконцентрироваться нужно на чем-то одном. Или когда будет такой соблазн. И, кстати, нулевой аркан, напоминаю, чтобы не прошляпить, не сглупить. Почему я так говорю? Потому что по пятерке жезлов часто проходят как люди, на которых не положиться ни ответственности не потребуешь, поскольку они ведут себя как дети. И поэтому даже если все вокруг ведут себя так, вам так быть не подобает. Для вас вот какая-то структура, в очередной раз повторяюсь, порядок, согласованность действий. Все подтвердите документально. Пришла информация, кто-то что-то сказал. Вы, может быть, чувствуете, что да, есть за что зацепиться. А с другой стороны, нужно это проверить. Так ли это на самом деле? Доверяй, но проверяй. Вот как-то... Так нам раскрывают старший аркан, нулевой шут.
Давайте посмотрим, что же тогда на декабрь. Ну вот, наверное, если вы пройдете предыдущий период, путь предыдущий октябрь-ноябрь, с такими турбулентностями или с тысячами неопределенностей, расставите все по местам, будете хладнокровно взвешены, вы словно силу приобретаете, магическую, карта мага. Это карта неограниченных возможностей, это когда у вас, по сути, все стихии в руках. Это для вас будет, ну, как старт, можно сказать, на декабрь все-таки, в 2025 год. Давайте раскроем эту карту, чего это может касаться. Конечно, вы можете столкнуться с людьми, которые тоже великие манипуляторы, но это ведь маг, человек действий. Но действий таких хладнокровных он себе, с одной стороны, не навредит и какую-то нейтральную позицию занимает с окружающими. Может у кого-то проиграться нулевой аркан. И я говорила, желание побыть одному или желание одиночества, правда, мы все же все разные. И может быть у кого-то, устав от этой серой рутины, как раз захочется сделать паузу. То я могу сказать, что вам ненадолго это захочется, потому что нулевой аркан, и вы переходите в первый аркан мага. Значит, где-то в декабре, мои дорогие близнецы, ваша душа потребует драйва и скажет: ну все, хватит, давай выходи из своих застенок каких-то, которые ты сам себе построил, потому что приток силы, мои дорогие. Приток силы, где-то приток здоровья. Чего это может касаться? Карта башня. От вас потребуются очень слаженные действия. Здесь могут, вот может быть, не случайно нам говорят об интуиции. Пользуйтесь подсказками шестого чувства. Интуиция у вас будет работать хорошо. И где-то интуиция – это маг тоже. Потому что он доверяет себе. И наше шестое чувство учит нас самодоверию. Это формирует самодостаточность. Но в декабре вы можете столкнуться как и с новостями, так и буквально по аркану башня. Это та трансформация, когда что-то не может быть продолжено и не будет продолжено в том ключе, который был или существовал до этого. Поскольку старший аркан, он не говорит о конкретной сфере жизни, но по этой карте обычно проходят внешние какие-то события. Может быть и какое-то известие. И, знаете, тут некогда мешкать, я бы сказала. И у вас даже на этот период меня люди смотрят из разных стран. И если обстановка, мои дорогие близнецы, будет очень сложная за счет внешних событий, помните, что вы маг. Вы найдете один выход, как минимум, а то и 1001. И всегда по аркану башня я говорю фразу такую: успеть запрыгнуть в последний вагон уходящего поезда. Для кого-то и это будет актуально. То есть вы сумеете какую-то патово-минусовую ситуацию либо выйти из нее, либо, как-то обернуть ее на пользу себе. Давайте посмотрим, в какой сфере это может касаться. Для кого-то из вас это личная жизнь или какое-то новое знакомство, кстати. Может быть, вы возлагали надежды, но это паж кубков. Это может быть и не только как человек, да, новое знакомство. Или это может быть еще человек, который моложе вас. И очень интересный, хочется с ним дружить, общаться, узнать, знакомиться поближе. Вот все это приятные эмоции, все проходит по этой карте. Но, опять же, проходит, понимаете, нет, ненадежное что-то. И не потому, что кто-то хочет обмануть. Ну, может быть, если это отношения новые, то тогда рано говорить о каком-то дальнейшем сотрудничестве, продолжении или о каких-то там узах крепких, может быть, вот как знакомство. Или для кого-то из вас прежнее как раз знакомство, рядом карта башня. Вы узнаете что-то. И планетарно этот период тоже может включать в себя разные тайны. Поэтому могут некоторые вопросы по частной жизни, по вашей личной жизни как-то подлежать коррекции именно или из-за внешних событий, либо из-за того, что вы узнаете какую-то новость, что это еще может быть.
Не случайно карта мага. Посмотрите, как ложатся карты. Шестерка мечей. И это заслуженный успех. Но это не тот успех, который вот буквально в этом месяце происходит, а это какую-то дорогу, путь нам придется еще пройти. И быть открытым новому. И это новое, как изучение чего-то. Для кого-то это может означать переезд. Может быть, это и долгожданный переезд, и вы его совершите как раз в очень нужный момент, с учетом карты башня. У кого-то это могут быть смена работы, и даже может быть смена сферы деятельности. И успех, он придет. Здесь, знаете, вы можете даже поменять работу. Все-таки маг – это в первую очередь работа или ваша деятельность. Так вот, вы можете поменять, потому что какое-то событие извне подтолкнет вас к окончательному решению. Вы могли обдумывать, например, с октября, прислушиваясь к подсказкам собственной души, к своим желаниям. Раздумывать где-то, может быть, даже отказываться или какие-то за, против, выстраивать доводы для себя, но еще думали. Но, наверное, в декабре как раз вы к чему-то можете приступить, причем какой-то для вас путь увенчается успехом. Ну и правда, маг у вас выпадает, поэтому что вы тут не задумай, при правильном взаимодействии с людьми, безусловно, потому что все решают люди, и маг, он как раз умеет построить диалог, и, может быть, будет для вас очень важно не распространяться о своих далеко идущих планах и действовать в одиночку, для кого-то так, и надеясь на самого себя. Вот интересный месяц декабрь, но очень судьбоносный. Хорошо, давайте спросим, что же вас удивит? Ваши таланты, ваши возможности. Вот за этот период тут действительно можете себе открыть что-то удивительно доброе или развить. По этой карте это как дар свыше. И именно здесь, обратите внимание, да, колода сама по себе достаточно темная. Но вот именно туз пентаклей выглядит как поддержка высших сил, как в чем-то ваша победа или какой-то будущий успех, потому что изображена звезда. И эта карта предусматривает, что какое-то дело, которое вы начинаете или к чему вы приступите, оно будет для вас иметь значение на лет 10-20 вперед. Может быть и так, но то, что как минимум на пару лет, так это наверняка. Давайте мы пойдем дальше и узнаем, кто или что появится неожиданно. 20-й старший аркан – страшный суд. Суд совершенно не страшный. Более того, это карта избавления от боли, избавления от страданий. И всегда по этой карте мы закрываем дверь в прошлое. Часто как раз 20-й аркан проигрывается не только с нашими действиями, а еще и область затягивает взаимоотношений, взаимодействие с социумом. Здесь может и поменяться ваше окружение, потому что вы будете это инициировать. Но все же, если мы говорим, что может появиться неожиданно, какой-то человек или какая-то нерешенная проблема, правда. Но помните, мои дорогие близнецы, она появляется, словно напоминая себе, чтобы вы в чем-то сыграли последний аккорд. Чего это может касаться? Король Пентаклей. У кого-то это будет касаться статуса, у кого-то из вас это может означать решение важных вопросов в банках, с деньгами или какими-то важными согласованиями. И я бы сказала, и по королю Пентаклей проходят ведь близкие люди. Семья, семейные наши, супруги, это тоже проходит. Это тот человек, на кого мы можем опереться. Может быть, это и буквально человек, который рожден под знаком зодиака, стихии Земли, Телец, Дева, Козерог. И были какие-то взаимодействия. Или человек даже имеет там асцендент, и он может не знать, и вы можете не знать. Но, в принципе, это проходят надежные люди. Может быть, есть какая-то история вот с таким надежным человеком. И неважно, что нам выпадает король. Это может быть и женщина. Но та женщина, которая очень надежная. Давайте мы достанем еще одну карту. Вообще по королю Пентаклей может пройти в целом организация нашей жизни во всех ее сферах. Что еще нам пояснят?
Это у нас так выглядит старший аркан Верховная Жрица. Очень красивая карта. Это может быть для кого-то тайная женщина, или связь с этой тайной женщиной, или, может быть, это и новое знакомство, которое вам захочется сделать, ну, как-то перевести отношения на новый уровень. Все-таки по старшему аркану, 20-му, страшный суд, мы что-то сделаем уже наверняка. Мы в чем-то разбираемся. И, может быть, с какими-то тайнами вам захочется с учетом короля Пентаклей разобраться. Или та связь для кого-то из вас, мои дорогие близнецы, о которой вы сами знали, она, увы, тоже может уже не быть тайной. На пути неисповедимы, как мы говорим, и поэтому, кто его знает, как провидение, какое-то может вот такие силы сработать. И поэтому, конечно, мы можем говорить о том, что где-то вы должны сами себя беречь и на себя рассчитывать. Кроме того, это карта независимости, безусловно. Но это не та независимость, с которой мы как флагом носимся и кому-то что-то доказываем. Нет, это сама по себе очень сильная позиция человека. Может быть, и будет человек, вот мы сказали, да, ваш, личный, для людей семейных, именно, или для тех, кто в паре, сила вашего партнера. Вы можете узнать и о партнере что-то в этот период. И я не могу сказать, что это что-то плохое, но кто знает, вас это может даже удивить, мои дорогие. Может быть, для кого-то из вас это как семейный бизнес, который в каком-то другом ключе вы сумеете построить. Может быть, вы как-то по-другому увидите того человека, который рядом с вами. И этого я тоже не могу отрицать. Неожиданно могут быть как и возвраты людей, или какой-то ситуации, неожиданная информация, или какая-то тайна. И вам придется изменить свои взгляды, самое главное, и организовывать как-то свою жизнь, возможно, по-новому. Вот так вот 3 аркана выпадают, и все это будет в конечном итоге касаться благополучия. Давайте мы спросим, и к чему все это идет? И если мы сказали, какие-то тайные отношения могут быть переведены на новый уровень. Хотя эта карта, тройка пентаклей, нам говорит об обучении, к чему это идет. Но это еще и сдача жизненного экзамена. Или когда действительно 20-й старший аркан в тему. Как будто что-то завершается, и теперь только путь вперед. И то, что было уже, оно не имеет значения. Но какой-то жизненный экзамен вы должны словно сдать. Все равно новые перспективы всегда. Тройка пентаклей открывает новые способы заработка. Для кого-то может так и проиграться. Я меняю работу, мы об этом уже с вами говорили, и меняю статус. Смена статуса, смена должности, может быть, смена направлений в деятельности, мы тоже с вами говорили. А у кого-то это просто больше будет проигрываться через личную жизнь. Но значит, либо отношения на новый уровень, либо работа на новом уровне, либо бизнес, мои дорогие, расширение, ну, как и возможностей, так и горизонтов. Здесь всегда мы что-то даже еще изучаем. А в последующем эти знания мы применим к практике, и нам это будет означать деньги. Кто знает, у вас выпадала 6 мечей. И вполне так вероятно, иногда по этой карте проходят IT-технологии. Может быть, вы надумаете что-то изучать, получать новую специальность. У кого-то это может проиграться еще как новый вид деятельности, который связан с переездом. Может быть, работа будет так, как с командировками связана. И она потребует от вас, к примеру, изучить точнее иностранный язык. И значит, так вот тоже может проиграться. Прогресс, по сути дела. Вот что у вас. К чему все идет? К вашему прогрессу. Не случайно карта мага. Что исполнится? То, что по судьбе, то, что по закону. Это исполнится. И мы с вами говорили о том, что карта императора, важное согласование. Карта юстиции, и это, в принципе, какие-то, как и отношения, я уже даже не достаю дополнительных карт, потому что тут однозначно, у кого вопросы с судами, значит, как-то суды, если не завершатся в конце года, хотя у большинства завершатся, но вы, по крайней мере, будете где-то процентов на 70-90 знать, в какую сторону это завершится для вас. Для кого-то из вас завершится долгое ожидание документа.
или подписание каких-то документов, или составление важных бумаг, может быть, контрактов, мои дорогие. И здесь, вы знаете, вам придется проявлять, с одной стороны, вот интересно, мы только с вами говорили по 20-му старшему аркану, что, ну, есть какая-то тайна. Может быть, некоторые тайны вскроются. Поэтому, если мы говорим о какой-то дипломатической честности, если можно сказать, вот эти правила придется соблюдать, потому что карта мага, старший аркан. Но если мы где-то будем, ну, как будет, знаете, пытаться усидеть на двух стульях, то тут, скорее всего, не получится. Поэтому все исполнится в том случае, если вы все делали по закону, по системе иерархии. Какая тайна откроется? Действительно может открыться тайна о конкретном человеке, и, возможно, он рожден под знаком зодиака стихии огня, Овен, Лев, Стрелец, или имеет там, опять же, асцендент. Но если мы говорим, какая тайна откроется, и смотрим просто по энергетике этой карты, много тайн может открыться, или сама по себе работа с информацией. Поэтому и королева жезлов – это сильная позиция, но сильная позиция, она с ней не родилась, ее жизнь заставила через сложный опыт ошибок. Может быть, это и вы где-то будете менять ваш социум и будете предельно внимательны к тому, что говорят люди, потому что вы понимаете, информация – это мое все. Кто владеет информацией, тот владеет миром. Но эту информацию еще нужно правильно оценить, как бы проанализировать, где-то сопоставить с законом или переложить на благо себе. Поэтому какие-то тайны действительно могут открыться. Но это значит, к примеру, если вы сталкиваетесь случайно с каким-то человеком, значит, он не случайно появился в вашей жизни. Для чего-то ваше сотрудничество, взаимодействие вам тоже будет нужно. Но не забываем, и человеку-то ведь тоже что-то нужно от нас. Или, к примеру, вас жизнь, судьба ставит в какие-то условия. И тоже тут как бы не роптать, а продумать, для чего мне это дано и какую пользу я могу извлечь. Потому что очень конкретная деятельная карта, но не та деятельность с места в карьер, а очень продуманные какие-то действия. Информация перепроверенная, потому что не должно быть ошибок. Но то, что случайно вы можете даже вот как сорока на хвосте принесла, услышать какую-то, ну, новость, например, перепроверить ее, а выйдет так, что правда, к примеру, был один закон, а вышел подзаконный акт, или какая-то, ну, как возможность, понимаете, как узкий коридор, в который вы можете так вот бочком пройти и какую-то, может быть, бумагу важную для себя оформить. И вы узнаете об этом совершенно случайно. Может быть такое. И тогда правильно оценить возможности действия и зачем вам это нужно. Давайте посмотрим. Чего же ждать дальше? События, которые продолжат развиваться. Прекрасная карта Королева Пентаклей. И это организация собственной жизни. Нам уже выпадал по аркан Король Пентаклей именно в позиции 20-го страшного суда. И здесь какие-то отношения могут быть у вас по судьбе. Могут быть и те отношения, которые тянутся из прошлого, и периодически вам будет что-то либо напоминать об этих отношениях, либо сами бывшие партнеры, либо какая-то ситуация, либо, может быть, и вы где-то будете какие-то вопросы инициировать, если того требует дело. Вам придется с разными людьми контактировать в принципе. Но по Королеве Пентаклей это карта надежности. Это как карта надежных людей. И Королева Пентаклей себя сделала сама. Поэтому спросили, как события будут развиваться. Так вот, какая-то турбулентность, она у вас должна как раз пройти, закончиться. Какое-то прошлое, вы должны проститься с ним. И вот с вот этим переходом в будущее, может быть, это не выглядит как квантовый скачок для вас в течение последних месяцев уходящего года. Но вы организуете свою жизнь по-новому. И это карта надежности, успеха и реализации собственных желаний. Королева Пентаклей умеет из хаоса создать порядок. Поэтому если был какой-то хаос,
Вы уже маг и волшебник, и порядок тот, который вам нравится, вы создадите. Или она еще великая креативщица, то есть она свою идею умеет воссоздать в жизни, мои дорогие близнецы. И мы сказали, карта таланта, карта возможностей. Обязательно развивайте. И последующий период нахождения Плутона в Водолее для вас, именно для вас, принесет большие возможности. Поэтому то, что просит ваша душа, никоим образом нельзя задвинуть в какие-то потемки. Перекладывайте на себя, мои дорогие близнецы, и будьте счастливы, будьте любимы всегда.